приклад усім поколениям. Память одного из лепших представников Брестской милиции увековечили в областном центре. У будинку областного управления внутренних справ з'явился Балерьев, генерал-майора милиции Валерия Сташонка. 35 гадоў яго жыцця дадзены службе ў міліцыі, амаль пят з іх ён узначальваў упраўленне ўнутраных спраў рээскага абвыканкама. З імем генерал-майёра Валерыя Сташонка звязаны цэлы плас гісторыі міліцыі рээсчыны. Удзельнік вялікай адчыннай вайны. Усё сваё пасляваеннае жыццё ён прысвяціў ахове правапаратку заходняга рэгіёна Беларусі. Бяссонныя ночы штодзённая праца ацэнены па заслугах. Пра гэта свячаць ордэны і медалі. Личность Осташонка Валерия Павловича, она действительно знаковая для милиции Брещины. Все-таки 14 с половиной лет возглавлять УВД Брестского облсполкома и довольно-таки сложная в плане оперативных позиций, в плане оперативной обстановки в те годы, вот именно 70-е годы, начало 80-х. Поэтому и под его руководством выросла целая плеяда руководителей, которые в последующем возглавляли различные органы и подразделения. Открытие барельефа генерал-майора значит падение только для милиции брешьчины. Это очень хвалюющий и долгочаканный момент и для родных Валерия Асташенко. Яны по урочистого урачистого ритуала не смогли стримать своих эмоций. Благодарна прежде всего людям, которые много сделали для увековечивания отца, памяти его, выявили и проявили глубочайшее уважение к нему как человеку, как к работнику, с которым они, сотрудники Брестской милиции, прошли долгий путь. Катерина Страха, Александр Севицкий, областные новины, Брест.